Так, знов доброго дня з вами обозріватель Лайф для телеканалу Тоніс в ефірі глухенький Андрій, і наш сьогоднішній гість це коуч з публічних виступів та ораторського мистецтва Юрій Борисов. Доброго дня добрий день сьогодні. Ми будемо розмовляти з, про ораторське мистецтво взагалом. Дізнаємось наскільки це мистецтво, наскільки це складне мистецтво, і поговоримо саме про реалії України і світу з приводу того, наскільки. Важко оволодіти цим мистецтвом, і хто з сучасних політичних суспільних діячів оволодіє їм, на ваш погляд професійний більшою мірою ніж їх конкуренти? Ага. І так в першу чергу, наскільки це дійсно мистецтво? Чи може людина мати якісь природні здібності до цього? І чи є природжені оратори, які в принципі от самого початку можливо свого життя або там своєї діяльності в певній сфері вже виділяються небомкими якостями в цьому напрямку? Спасибо, очень хороший вопрос. Начну с того, что вот что такое ораторское мастерство. Да? То есть э, тут проведу параллель. Для того, чтобы научиться водить машину, нужно знать определенные правила дорожного движения. В какой-то момент, ну я не знаю, там, вот сейчас, если водитель нас слушает, в какой-то момент там, ты контролируешь ситуацию, но проходит определенное количество вне, времени, и ты что, ты получаешь удовольствие от вождения. Вот та же самая ситуация и здесь. То есть сначала нужно изучить все какие-то вот моменты, как, на что мы влияем, когда мы выступаем публично. Проходит какое-то время, и мы начинаем получать удовольствие. Но, собственно, вот если мы говорим про ораторское мастерство, про то, чтобы убеждать, про то, чтобы э, оратор был э, профессиональным, то здесь я бы вот так и сказал, что э, профессиональный оратор такое определение. Это тот человек, который знает, понимает, использует, при этом еще получает от этого удовольствие. Ну, тобто, головний принцип задоволення у випадку, якщо ми будемо говорити про ораторів, наприклад, античного світу, ораторів середньовічних, вони в першу чергу все ж таки були природженими ораторами, які отримували задоволення від уваги публіки. Но ну, мы не знаем, ну, если нет еще... таких людей, которые бы знали и помнили, что там происходило в античные ну, времена. Скажем так, если на этом базуется определенный принцип, мы, по крайней можем с великой долей вероятности припустить такие варианты. Ну, давайте. А тоді давайте відразу перейдемо до того, хто на ваш погляд з а, політиків медійних персон, в першу чергу, давайте по політикам прийдемося вітчизняним окремо і окремо uh -huh, по закордонних uh -huh. політиках, дійсно володіє ораторським мистецтвом, і а, якою мірою він ну тобто знаходиться вище да, на давайте, да, давайте по порядку. По порядку спочатку наше да, uh, смотрите, я з ними роботу, я ними спілкуюся і я могу сказати, що. Ресурсов у них, как временных, так, я не знаю, ну, там, может быть, финансовых еще каких-то, у них очень-очень много. То есть, mm -hmm. то, что мы на сегодняшний день видим, это, скажем так, это лишь малая доля того, на что они способны. То есть, ну, скажем так, наши политики в плане ораторского мастерства, это вот, грубо говоря, там, двоечники. То есть, есть, да, люди, которые... У них все отлично, все хорошо, но могло бы быть намного-намного лучше. То есть, если мы говорим там про отличников тех же самых, ну, это, понятно, это Петр Алексеевич Порошенко. То есть, это один из немногих, ну, понятно, что это единственный на сегодняшний день наш президент, который вот так вот По подает, голову. да, да он умеет, умеет, так, да. А, при этом я, а, то, что я уже писал и неоднократно уже, тоже говорил, это тот человек, который, когда выступает перед аудиторией, он понимает психологию аудитории. То есть, смотрите... Вот э, многие клиенты ко мне приезжают и говорят: мне нужно написать текст. Вот у меня там завтра, послезавтра выступление, мне нужен текст. Внимание, текст какой бы он там классный, э, высокопрофессиональный не был. Для кого Да, видно, да, просто? да. С, ты никогда его не прочтешь, если ты не понимаешь, что там в нем заложено, какие техники там заложены. Вот Петр Алексеевич, понятно, что ему тоже тексты пишут, он понимает, что сейчас там происходит. И, исходя из этого, он этот текст умеет подавать. Очень хорошо, вот, ну понятно, что разные да, вот, мнения есть, но очень хорошо, я считаю, получается у Михаила Саакашвили. Есть моменты, это, скажем так, вот, четверышница, это Юлия Владимировна, ну и там дальше уже пошли. Ну давайте так, mm -hmm. а, сделаем топ-5 э, ведьминных uh -huh. об этом хорошистых, э, и топ-5 на впаки, на ваш погляд, тех, кому в Ой, было Давайте я не буду сейчас какие-то оценки раздавать. Так. Единственное, что я могу сказать, ну там многие вот меня спрашивают, а почему там вы там не, не говорите ничего там, ну, грубо говоря, там про Мустафу найма, там про Сергея Лещенко. Это новички, это начинающие ораторы, скажем так. То есть у них очень много энтузиазма. Вот то, что я сейчас вижу, вот. Там по некоторым интервью того же самого Сергея Лищенко я вижу, что очень много энтузиазма, очень много хочется сказать, очень много внутренней энергии, но она не опирается, вот эта вот энергия, на опыт и на, опять-таки, удовольствие, которое человек получает, когда он общается с журналистами, либо общается с аудиторией. А, ну раз, тогда снова ж таки повертаемся до персонажа еще недавнего нашей политики. всплыв? еще давно знал? Это какой? Це Віктор Федорович Янукович, Давайте. тобто президент втікач. Е, наскільки ми знаємо, він людина доволі косне язика, yeah. і цікаво, е, наскільки інтенсивно з ним працювали, на ваш погляд? Е, от спостерігаючи його публічно, е, так би мовити, публічний досвід його виступів з самого початку, як він е, з'явився, коли він був прем'єр-міністром, так і uh -huh. до там до до сучасного, до вчорашнього дня. Буквально е, е, який прогрес відбувся, наскільки інтенсивно на ваш погляд з ним працював, і на що от, е, він робить упор у своїх публічних виступах? Uh -huh. давайте так, опять-таки, я бы в настоящем времени сейчас не говорил бы про него. Ну, в том смысле, что, да. Там... Вчера тоже был публичный да, выступ. Да, И там он тоже, кстати, был подготовлен. Так, Но угу. Я боюсь, что он мало еще мог бы сказать особисто, и вряд ли бы его бы угу. выпускали, особисто угу. что-то говорить. Угу. Если говорить про его период президентства, то там, понятно, его первая пресс-конференция, они оставляли желать лучшего. Тоже, опять-таки, вспоминаем вот этот знаменитый его вопрос, который задал Найм про, почему в стране все Плохо, у вас все хорошо. Mm -hmm. Помните, как он сказал? Я вам не завидую. Да. Вот это вот как раз вот. Россия свидетель... загроза. Да, да, mm -hmm. да. Вот это свидетельство вообще полной неподготовленности. И опять таки одна из последних пресс конференции Там даже самые-самые каверзные вопросы, он на них отвечал. Вот и это говорит о об уровне подготовки. Опять таки, а сколько эта подготовка велась? Каким образом? Ну, мне сейчас сложно сказать. Я могу только сказать про результат. Uh, ну то, то. Певних успіхів він досяг, yeah, досяг, yeah, досяг, Без а, а, Інша мова ще цікава про наших сусідів, а, не зовсім братніх і дружніх сусідів на даний момент, uh -huh. Росія. Хоч мене особисто склалось таке враження, відразу скажу а, в них був були свого часу рокіровки Президент Прем'єр-прем'єр-президент. -прем uh -huh. І моє враження особисте, що коли Медведєв змінив Путіна на посаді голови держави. В його риторики, риториці, в його жестах і в його міміці, з'явились ті ж самі абсолютно риси, які до цього проявляв Володимир Путін, що дозволяло припустити, що працюють абсолютно ті ж самі люди. Я може, маю на да, увазі конфлікт піяти. в Грузії, коли був, угу. а там це дуже добре проявилось, тому що ті ж самі рублені короткі фрази, те ж саме акцентування на певних угу. моментах, та ж сама спроба загрожувати трошки завуальовано і при цьому вести себе, начебто, відсторонено і стримано холодно. Угу. насколько вы интенсивно работаете с Володимиром Путиным и так, так само, если сейчас вернуть внимание на его карьеру публично, которую mm -hmm. мы видим. Ну, Андрей, будет. смотрите, вы сейчас ну, что-то увидели, вам показалось, так, из чего ну, да, да, вы враг, задали мой вопрос, я вам хочу сказать, что мы не знаем на самом деле, да, что там происходит, кто с ним... Да, мы можем что-то там догадываться. То же самое, то, что я писал, что у меня есть предположение, что тренер Гройсмана это тот же самый тренер, что и у Петра Алексеевича. Почему? Потому что есть моменты очень-очень... Mm -hmm. Но опять-таки, ну, знаете, как мы ж свечек нам не держали, поэтому, ну, сложно сейчас что-то, что-то здесь комментировать. Да, есть моменты похожие, есть моменты разные. Если, опять-таки, мы будем проводить параллели, то я считаю, что сейчас... Дмитрий, да, по-моему, Медведев? Так, да? Он Медведев. делает очень много ошибок. Я прям некоторые даже ошибки, на, ну вот у меня открытые тренинги проходят, я показываю видео, где он там на такие вопросы отвечает, на которые, ну даже, не знаю, ну мне кажется, даже Виктор Федорович у нас бы... Давай мы это на УАЗе Крым, что денег нет, но вы держитесь. И этот в том числе. А там еще есть вопрос, вот в Ютубе посмотрите, пожалуйста, когда ему задают вопрос, вы готовы принять смерть, как это сделал Саддам Хусейн? И он отвечает, что да, я готов. Не очень разбираясь в том, как принял смерть Сулейман Хусейн. Uh -huh. а, Доброе, то есть, питание святых а, uh -huh. лидеров. Кто из святых лидеров, на ваш погляд, может входить в топ так званого 5 а, мастеров ораторского мастерства? Uh -huh. Ну, тут э, на первом месте я сейчас рискую, наверное, вот вызвать какую-то там критику, негодование своих коллег по ораторскому мастерству. Но все, я, я так скажу, что э, очень многие на первое место ставят того же самого Стива Джобса. Угу. Но я хочу сказать, что вот, по Стиву Джобсу, он действительно очень много готовился к своим выступлениям. Настолько я тоже показываю видео на наших занятиях, настолько, что у него каждый жест он, ну, я не знаю, как, как в художественной гимнастике, как в балете. Он у него отрепетирован, то есть у него каждое слово это жест вот определенный, и там видно, что это действительно месяцы подготовки. В этой связи, опять-таки, вот возвращаясь к моему определению, профессиональный оратор это тот человек, у которого это идет изнутри. Вот, возвращаясь к вашему вопросу, я на сегодняшний день могу сказать, что вот таким оратором является Барак Обама. Его выступление я смотрю с просто невероятным ощущением. Вот у него это все идет естественно. Он не думает о том, что происходит. Он говорит, он, он этим живет. У него толна вы эти они часто жартуют, часто жартуют на событии, там и это прекрасно воспринимается публику. Ну, вы знакомы со спичрайтерами Барака Обамы. Я не знаком с ними. Я смотрю уже только вот за тем, что происходит. И я могу сказать, что ну, это, это вот та. Да. А, могу сказать, что госпожа Клинтон была очень хорошо подготовлена к дебатам. И вот здесь могу сказать, что ее победа ну, в 2 миллиона mm -hmm. голосов она победила. Ну так, просто там выбор система. Вот она, специфична. как раз именно да. благодаря тому, что она она приходила на дебаты всегда подготовленной. То есть э, Трамп, Дональд Трамп, как? он был неподготовленный, она, в отличие от него, была подготовленная. То есть, вот, кстати, вот аргумент по поводу ораторского мастерства, что когда вы готовы к дебатам, когда вы готовы к интервью, когда вы готовы к публичному выступлению, это, это вознаграждается двумя, двумя миллионами голосов. Заразумел. Европейские лидеры. на настажилы. Не следил, честно, даже не буду, да. Зрозуміло. А, тоді питання таке. Проведу паралель, можливо, трошки з вокальним мистецтвом, з співами. Так? Це трошки пов'язані між собою речі, можуть бути. Ну, ти й ти, там, ми робимо голосом, принаймні, за допомогою голосових зв'язок. Є люди, яких можна навчити співати гарно, є люди, так. в яких проблеми з слухом, дуже серйозні проблеми угу. з слухом, їх просто можна навчити співати краще. Але навряд чи можна навчити співати дійсно гарно а, в ораторському мистецтві, наскільки це можна провести такі паралелі. Теж є люди, яких можна співати дуже гарно, талановито, і вони будуть геніальними співаками, а в даному випадку геніальними ораторами. Uh -huh. І є люди, які просто зможуть говорити трошки краще, але скільки не бойся, uh -huh. є якісь об'єктивні або суб'єктивні підстави, що uh -huh. ця родина не перейде чи ні. Андрій, ці дуже цікавий питання, дякую. очень интересный классный вопрос, но я бы все-таки ораторское мастерство с вокальными какими-то исполнитель... исполнениями не сравнивал бы, почему? потому что цели все-таки разные, ну, да, это все равно как сравнивать, я не знаю, там езду на велосипеде и езду на автомобиле, но все-таки цели разные бывают, ну, оно что-то что-то, ну, то, то параллель провода. Да, не да. то есть все-таки все-таки, когда человек поет, это прежде всего это коммерция, это это, это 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 работа с эмоциями, это коммерция, да, здесь, когда человек выступает публично он не всегда предполагает, извините, какую-то финансовую выгоду. Ну, в спиве тоже бывает, например, караоке для родителей. Да, через это эмоции. Завоевать чьи-то То, что це, ты сказал, это эмоции. Та, это дивиденды. Но угу. в ораторском мастерстве, если мы к кому-то обратимся, как правило, мы тоже имеем что-то на мете, у нас есть какая-то цель, и мы ее не имеем до сих пор, получая таким образом дивиденды, симпатию, а, желаем что-то отрабатывать от того, до кого мы обратимся. Ну, но не всегда, не всегда. оратор виходить. Ну давайте так, вот если брать нашу Верховную раду, ну не так. всегда там виходять депутати і прямо вот вони виходять. Вот сейчас сейчас я получил удовольствие от своего выступления. Ну, задоволення ні, -ні. але вот. якщо вони виходять і виступають, вони мають на меті досягти якоїсь якоїх компетенцій. правильно я розумію, Ви вважаєте, що что... Ораторское мастерство и вокальные вот эти вот все моменты, не, вот в этапе, тоже. Я, я не могу наполягать на цьому, потому что я на эксперт ни в том, не в иншему. А я просто. Но при этом вопрос, вы так задаете. А я как формулюю, тому еще моя очень вывода. Извините, я вас перебил. Вот сейчас очень интересно, просто для зрителей, ну, просто у меня, знаете, как слоями проходит. То есть я ваш вопрос разбиваю сразу на слои. Вот для зрителей просто обращаю внимание. Только что, журналист задал мне трошки такой провокационный вопрос. Вот если бы я на него повел, вот я тогда бы, вот я, меня можно было бы там, извините, там как-то, как-то вот прищучить, да? Ну, извините, просто я зрителям сейчас. Не, по формулирует формулируйте так, я говорю вам да. точно так. Да. Але ви, як ви говорите, не повелись на цю провокацію, да. і тим таким чином важко вас звинуватити в якійсь да, із судовості вислушав ваш вопрос. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви являєтесь автором ряду книжок. Да. Ось ви в тому числі до нас їх принесли. А чи можна навчитися раторському мистецтву просто читаючи літературу, не користуючись послугами коучів, тренерів консультантів? Вот здесь якраз той момент, коли ми можемо проводити паралелі з. С... с пивом, с вокалом. Да? Угу. Нельзя. Ну, то есть, нельзя прочитать книжку, про то, как правильно нужно петь. Так, так. И научиться петь. Нельзя прочитать книжку про то, как нужно правильно танцевать и научиться танцевать. Та же самая ситуация и здесь. Нельзя -э, прочитать книжку и по ней научиться выступать публично. То есть, по большому счету, вот, данные книги я выпустил с целью, чтобы показать людям направление, в котором можно двигаться. То есть человек покупает книгу, читает, понимает, что, о, на тренинге я могу пойти, например, отработать раз, два, три, четыре, пять, плюс получить более полную информацию, ну и, соответственно, ну вот, получить то, что ему нужно, достичь своих целей. Заразумеваемо. Ми можемо перейти до практичних рекомендацій. Давайте скажіть, будь ласка, як позбавитись від хвилювання? От більшість людей, головна психологічна, фактично, бар'єра. 99,9, дев'ять і дев'ять. Давайте так, я вам так скажу. да це психологічний бар'єр для того, щоб вийти і публічно виступити. Виступити на камеру, угу. ви перед якоюсь аудиторією, яка там більша за двох-трьох угу. людей, а особливо якщо ці люди не знайомі. Дуже важко психологічно угу. людям. Як позбутися такого мандража, які є способи, які способи можуть бути Смотрите, спасибо огромно. 99,9% людей вот, они считают, что да, они волнуются, но они считают, что волнуются только они. То есть больше никто не волнуется. Вот я волнуюсь, а больше никто не волнуется. Ну, есть такое. И э, здесь я прежде всего э, рекомендую разобраться в причинах волнения. Почему? Потому что их не может быть. Как? Одна-две причины. Их много причин. Вот из последнего, извините, сейчас, ну просто это, это действительно интересно. Ко мне на этой неделе, вот буквально там пару-тройку дней тому назад, пришла моя коллега, тренер, и задает такой вопрос. Юр, как тебе удается на тренингах не волноваться? Я говорю, ну там, к примеру, это мы Катю звали. Я говорю, Катя, а почему ты волнуешься? Она говорит, ну как? Но ну, есть люди, которые могут знать лучше, чем я. Катя, кстати, тоже ваша коллега, она журналист, она преподает журналистику. Она говорит, ну как? Но ну, есть же люди, которые могут знать больше, чем я. Да, я работала там выпускающим редактором там, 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 но есть же у кого-то, у кого опыта больше. Тольщик вот отцовывает. я очень боюсь да. того, что кто-то из аудитории мне скажет, что ты не права. Вот внимание. В этот момент я, кстати, говорю: а я не боюсь. Почему? Потому что я делюсь своим опытом, я не меряюсь опытами. Да? То есть, вот одна из причин: люди выходят перед, перед аудиторией, и они боятся того, что кто-то даст им оценку. Не нужно этого бояться. Вы здесь даете свой опыт, делитесь своим опытом. То есть я сейчас вам что-то рассказываю, а кто-то из зрителей, возможно, знает больше, чем я. Это абсолютно нормально. Ну, то есть, стресс принимает объективную реальность. Да, и... ну, это, только одна причина. Да. Там еще есть причина, это человек себе фантазирует какое-то вот, печальное последствие того, что может быть. Ну, то есть, страхи. Да. Еще одна причина – чистота. То есть, чем больше мы выступаем публично, тем, соответственно, что? Меньше его волнуемся. Чем Практика. меньше… Угу. Следующая причина – подготовка. То есть чем больше мы готов, готовимся к своему публичному выступлению, соответственно, тем увереннее ну, мы себя чувствуем. Чуть... Да, смотрите, вот сколько я уже назвал, на каждую из этих причин есть свой способ, как мы э, готовимся и как мы боремся с этим волнением. И... Поэтому я бы исходил бы от причин. Питання необхідності повторень певних можливо практичних занять. Ось, наприклад, є слова паразити в людей. Uh -huh. Як від них позбавитись? Чи є конкретні вправи, чи є якісь уловки психологічні, можливо, там технічні уловки? Як позбавитись від цих слів, uh -huh. і як починати говорити більш чисто? Спасибо огромно. Очень дуже класний вопрос. Немногим, от якщо там 99,9%, да, то здесь где-то ну не знаю, там процентів 50, може бути 60, людей вот с такой проблемой сталкиваться что здесь я рекомендую первое это понять что оно таки есть почему потому что есть люди которые там через слово что-то что-то там говорят вот но мы не но, но сами они это не воспринимают не слышат угу. то есть э -э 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 следующий момент это для себя когда вы это отследили во время речи во время того как вы говорите это нужно вот в том месте когда вы хотите уже сказать это слово сделать паузу то есть, вот второй этап, вы, вместо того, когда вот вы произносите это слово, вы делаете паузу. А третий момент это уже когда у вас войдет это в привычку на таком автомате, то вы просто будете делать паузы. Просто будете говорить с паузами. А чему взагале люди кажут слово паразиты? Ну тут тоже есть несколько причин, но одна из них это когда у нас не простроена речь, то есть мы не подготовлены. И слова паразиты, они являются неким, как бы сказать. некая пауза, опять-таки, чтобы собраться с мыслями и продумать. Угу. Ну, например, там человек говорит: "Вот". Угу. И вот визадаєте питання: "Вот". Тайм-аут. Суть того, да. щоб некая ввязати... пауза, некий такой переривчик, що дина не... знає, що поки вона говорить цю фразу, вона ні на чим не думає, вона думає над uh -huh. тим, як побудувати далі. Та Другі, же сама ситуація. М-м, mm, а, mm, ну, вот вот это то же самое, відтягування наступної да. репліки. А, гаразд, цікаво ще такий момент. Извините, так. причина – вот. ну, Тобто, якщо людина когда, використовує да, слово паразити, да. це значить, що вона. Це не значить, що це из із факторів, что що да, там може бути. Быть... Можна ставити під сумнів, те, що вона да, да, говорить. Да, да, да. Цікаво. А, ще момент пов'язаний з тим, які спеціальності, професії. чаще найчастіше люди используют ораторским мастерство. Если не говорить и про акторів, а, в які ще робочі? Ну, теж. актеров, политиков, в каких еще рабочих, ну журналисты, без тоже. Я бы актеров опять-таки не называл бы ораторами. Все-таки это больше актерское мастерство. Там больше они работают с состоянием состоянием, з заученным текстом, там, ну знаете, как слово туда-обратно. Это, это уже не совсем близко по теме, по тексту, да? Они же все-таки роли. А все-таки я бы ну давайте так. Вот кто ко мне обращается? Ко мне обращаются политики, так. ко мне обращаются юристы, ко мне обращаются владельцы, которым нужно выступать перед там советом Сперебит. директоров, да. Ко мне обращаются владельцы, когда мы готовим их к тендерам. Ко мне обращаются на самом деле госслужащие, ко мне обращаются наши врачи, которым тоже нужно выступать на каких-то пресс-конференциях. Ну то есть по большому счету, давайте вот признаемся честно, я так тоже себя ловлю иногда на этой мысли, что э, э, человек, который классно знает ораторское мастерство и преподает, это такой э, мульти, как бы сказать на ну, инструменталист. Да, но, да, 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 да. Ну, ну, То есть я иногда себя чувствую неким таком, таким космополитом по профессиям. Почему? Потому что какой бы человек ко мне ни приходил, я уже понимаю, что нужно делать. Цикавый uh, еще такой момент, uh, связанный с чем? Вот uh, если человек... В певній спеціальності говорить там, краще, гірше. Це пов'язано часто з її спеціальністю освітою. Наскільки пов'язано ораторське мистецтво і загальна ерудиція людини. Тобто, чим більше словарний запас, чим більше різних словоформ, чим більше різних образів і, можливо, досвіду від людства людина знає, тим простіше її говорити. Освічені рівень освіченості і здатність до ораторського мистецтва якось пов'язані між собою. Ну, давайте начнем с того, что э, уровень образования он вообще с очень многими вещами ну, связан. Да? То есть это некая наша основа, вообще через которую мы ведем коммуникацию, да. То есть, если вы общаетесь с человеком, у которого вот этой основы нет, то что бы он там вам ни говорил и выступал либо он публично, давал либо он интервью, либо вы бы с ним там переговоры какие-то вели, это очень и очень хорошо чувствуется. Поэтому однозначно вот эта основа должна быть. Ну, это must have. А тоді інше питання, люди мистецтва. Uh -huh. Знову ж таки, це виключно моє суб'єктивне спостереження, але дуже багато людей мистецтва, особливо я говорю зараз про естраду, про музику в першу чергу. Знову ж таки, це люди, які постійно на очах, які з'являються на різних телеканалах, які uh -huh. і, і, і тільки вони виконують свою безпосередню роботу, до них питань немає. Так чи інакше, це може подобатись, не подобатись. В цьому розбираються з одного боку спеціалісти, з іншого боку, це суб'єктивно. Uh -huh. Але коли вони починають виступати або часто доволі починають виражати свою думку з приводу будь-яких ситуацій політичних, uh -huh, громадських, uh -huh, uh -huh. ми бачимо, що дуже великі провалля між тим образом, який створюється з самого початку їхні продюсерами, да. і тим, що людина, як мінімум, не дуже компетентна в будь-чому про що вона uh -huh, говорить, окрім uh -huh. музики, і вона не вміє користуватись мовою. Тобто, в принципі, актор дійсно може бути поганим оратором, то я вам говорив. і а, в такому разі питання на які часто до вас звертаються люди, ось мистецтва. Uh -huh. Спасибо огромное. На самом деле на мои занятия приходят актеры, но ну крайне редко, честно. Но начнем с того, что им и не нужно это, то есть они себя затачивают для того, чтобы работать на сцене, опять-таки передавать образ, передавать настроение. Зар... Ну, если мы говорим uh -huh. про актеров uh -huh. кино и театру, а если мы говорим про музыкантов, про спеваков, а, это а, люди публичные и они, я тогда не правильно да. а, Звезды шоу бизнеса, да, конечно, так, тоже так. обращаются и очень много с ними работаем с ними работаем вот с ними работаем как раз в плане интервью как правило то есть редко, ну были, были у меня случаи, когда мы прописывали вот эти вот, знаете, как вот человек спел песню, а между песнями нужно что-то говорить. Вот мы прописывали вот эти вот, тренировали вот эти вот, вот между песнями, ну какие-то такие читки, да, но такое, я же говорю, редко бывает. В основном это интервью, в основном, ну давайте ну, изучаем, так, это точно. наши политики, наши звезды шоу-бизнеса, чего они боятся больше всего? Общение с нашими замечательными журналистами. Почему? Потому что я не знаю, какой вопрос сейчас прозвучит. А вдруг там какая-то манипуляция? А вдруг там... А что мне сейчас как, как говорить? А как к своим целям приходить? Ну вот вот этим мы и занимаемся. Разумеется, скажи пожалуйста, насколько универсальна методика, чьи подходы до каждого оратора должны быть индивидуальны. Я имею в виду, кому с напор всплакывание жесткие какие-то фразы и там реплики, например. То есть бишь витиевато, говорить им якше. Потрібно просто чи все-таки универсализовато? Андрей, смотрите, все зависит первое от человека, как вы правильно сказали, от того, что ему больше нравится, что в чем он себя более ну, естественно чувствует. И второй момент это цели. То есть, какие цели мы преследуем. То есть, если цель, там, не знаю, продать это это что-то одно будет, если цель убедить, это другое, если mm -hmm. цель проинформировать, просто вы, выступить, рассказать, это третье. Ну, то есть все, вот, вот оно все в совокупности. То есть, э, смотрите, давайте так. Вот, когда мне звонят, люди говорят, вот нам нужно, чтобы вы подготовили мое публичное выступление. Первое, что я делаю, я говорю, приезжайте, пожалуйста, в офис, мы вас поставим вот так вот просто перед камерой, выступите, снимем это все, посмотрим на плазме, mm -hmm. и только после этого мы можем что-то вот сказать. Тобто вот, я б відталкивався від от якоїсь вже -то конкретики. Что, во всех случаях, все может быть Тоді питання інше. Порада. Людина, яка просто ось вирішила, прийшла до висновку, що їй потрібно говорити краще. А, перші кроки, які людина повинна зробити в даному випадку. Хороший вопрос. Ну тут опять-таки, для чого? Ну, вот. скажімо так, в людині доводиться часто, давайте почнемо з простого, без камер, без публічних uh -huh. виступів uh -huh. великих, переконувати співрозмовників, uh -huh. бути більш переконливим, досягти, можливо, якихось успіхів я не знаю, в особистому житті, в кар'єрному рості uh -huh. і так далі. Хорошо, я, я сейчас в общем скажу, почему, потому что вопрос, ну, пытается, вы тоже, Андрей, вы пытаетесь его конкретно задать, а я в общем все-таки скажу. Ну, видите, я все время в обобщение вас увожу, вы у меня в конкретику, я в общении. А, смотрите, все, что нас, а, не, не так, по-другому начну. А, все наши цели, ваши, мои, там, кого угодно, зрителей, они зависят от кого? От нашего окружения. Вот, собственно, Мы эти цели достигаем с помощью коммуникации. Там, я не знаю, я там, вот, мне завтра, по-моему, мастер-класс должен быть где-то в каком-то месте, меня пригласили. Вот то, с чего я начну, это элементарно, вот выйдут два человека, и они попытаются договориться. На примере вот того, как они там договорятся, либо не договорятся, мы и дальше будем строить этот мастер-класс. То есть я к чему? К тому, что если человек вдруг в какой-то момент пришел к выводу, что ему таки нужно это улучшать, то первое это ну, желательно, конечно же, обратиться к некому специалисту, который бы ему показал вообще, что это такое и в каком направлении ему нужно двигаться. Либо там купить какие-то книги, почитать. Почему потом ну, хотя бы где-то что-то? Почему? Потому что... В интернете, ну, давайте, вот я сейчас буду говорить угу. свое мнение, если мы зайдем в тот же самый YouTube, очень много противоположных, противоречивых каких-то точек зрения. Ну так. Угу. Кто-то говорит, что нужно там, не знаю, сидеть вот так, кто-то говорит, сидеть вот так, кто-то ну, и так далее, и так далее. Вот все-таки, я считаю, мое мнение, нужно выбрать одного специалиста, прийти, и вот исходя из того, что он дает, вот в этом направлении двигаться. Если вдруг в какой-то момент что-то не нравится, тогда работайте с другим специалистом. Ну, то есть, ну, вот, вот. Тобто, спочатку э, сформувати собі уявлення про базу, что таке в угу. э, взагалі ратиське а потім звернутися за специалистом. А... Ну, Или наоборот. Добрый Специалист поможет Юрий... Ну, зробили це так. уявлення про базу. Значить, на жаль, ми будемо Уже? закінчувати так наш ефір. Ефірний час майже вичерпано. З нами був Юрій Борисов, спеціаліст ораторського мистецтва. Андрій Лухенький, абозріватель лайф для телеканалу Тоніс. До зустрічі в ефірі.